Може стану колись знаменитим блогером. Заколочу бабла на, на буду рекламувати казино. Сколочу грошей, як в Івлеєві або в Моргенштерна. І куплю собі тут квартиру в старому фонді, щоб наді мною музик з було з висів. А знизу, щоб гаргуль я торчала. Припановим за пресами на экскурсию старе єврейське кладовище. Ніколи ни не гуляла на таких экскурсийных частинах. Дуже хотіла в Львові сходити, но что-то как-то карта не лягала. А Тут в Ротславі, це дуже очень старое. По отзывам я читала, що это одно из самых таких красивых старовинных застроек. Ну, не критического. составляющего в мире, в Европе. То есть здесь очень-очень старые склепы. Это я только зашла. 37-й год. Вот такие, как семейные, получается. Склепы, да. В общем, вы такой, я иду, а вы смотрите за мной. В молодости своей буйной я, господи боже, Дуже любила Эван Ассенс, ну всякие такие Мэнсон. а Здесь у нас 886 год надгробье. Здесь тоже видно, что войны. как в фильмах, вот эти плетения деревьев. 924. А те, які менші, то они такие, видно, не такие старовинні. Тут у нас прям такая арочка. Показать. Не знаю, что в таком месте рассказывать. Історії я не знаю. 1865 год. От Клара Сачс. 1921 год. Тут написано фамильная... Такой скреп. Или как это правильно сказать? Фамильная... Фамилия Кауфман. Ага. Кауфман. Прям как, наверное, раньше туда можно было заходить и прощаться с своим... Ну, вспоминать своих родичей, как у нас на кладбище. Ну, да. Наверное, так буду держать-то, будет лучше вам, что-то видно. Это Юля, Юля, все на кладбище нас перевела. Иди цветочки сходи в ботанический сад, все туда, конечно, я собираюсь. Но как не дождь, то очень жарко. Я смотрела, что есть такие прям старые, старинные, старинные Тут ручки две. По еврейски все написано я в таком не разбираюсь ну я стараюсь так лазить знаете, чтобы не очень людей было много, у меня мова моя соловина, чтобы не было проблем у меня я не хочу проблем сегодня со Златой гуляли, ходили здесь в Урославе есть магазин Гарри Поттер цены космические одна шоколадная жаба, это такая манюсенькая конфета, вот такого размера и там наклейка какая-то, что кепс. 39 злот. Короче, 39 и 99. 400 гривен на наши деньги. Одна шоколадная конфета. Волшебные бобы. Обыкновенные, как наши, вот это морской камушек. Маленькая упаковочка. 29,99 30 злот. Волшебная палочка Гарри Поттера. 199 злот. Пластмассовая из Китая. Поняли? 2000 гривен мы посмотрели, зла закупила себе мандрагору. Горшок маленький. В наборе идет в этом горшке земли чуть-чуть. И ровно три зернышка. То она посадила, не знаю, что с того вырастет Что ничего не проросте, то я туда петрушки какой кину, Скажу, что мандрагора проросла. 1800... 1866 год могу прочитать. Мало того, что не образована, то что и читать не годно. Так что у меня на головушке то мы. Вы же у меня после этих МРТ, у мне много делали, у меня так волосы полезли, просто кошмар. Я их выгребаю. Но здесь не страшно. Вы не подумайте, что я какая-то там некромантка чи еще что -то. Нет, это считается взагалі, ну, как музей. Очень так интересно. Вот видите, деревья плетутся. Они прям так наверх плетутся. Так, тут написано, что дальше ты на ней не, не иди. Здесь уже маленькие такие надгробки. То есть не, без, без такого ажиотажа. Хорошо сохранился надгробок. Годзин, Чодзин, Годзин, Чодзин. Фамильные гербы. Видите, как-то раньше люди заморачивались о том, когда они уйдут на тот свет, чтобы у них было место, какие-то колонны ставили, помнили их фамилию, помнили, что мы сюда приходим как гости, как я говорила, на время, но каждый хочет оставить отпечаток. Это, видно, очень старый, уже развалился. Здесь даже, видите, все сохранилось. Все в плющи, папоротники. Я думаю, что мне в детстве разрешали папоротник дома. В виде вазона. Вряд ли только на кладбищах. Надгробок 1873 год. Представляете, сколько ему? Боже, почти 200 лет, да? А это робили мрамор. А это я понимаю. Фамилия. Шейман. Фамилия Шейман. 83-й год. Царство Медасни, как там правильно сказать? Ага, вот. видите это. Как на плитах плите. То есть Тут одна фамилия, я так поняла. Уже... Ага, еврейская звезда. Кстати, когда только заходишь, здесь такой забор. Подсвечники минора нарисованы. Ну, эти вообще, бачите, себе зарубили. Фамилия Исидор Хамбургер. Агнес Хамбургер. Кто-то очень любил Агнес, я вам скажу. Если он такую стелу для нее сделал, то він її любив. Да. А в нас зараз які. Ще живі, муж, жена сруться, ділять телевізор, розумієте, якийсь то взятий в кредит, і тут кредит 10 лет вже виплачений. І той телевізор вже 3 копейки, йому ціна, вони все одно ругаються. Ділять телевізор, ділять дітей. Тому він розуміє, що воно все до одного місця. ваши гроши котел свет и все остальное все всем будет поездать как ни крути о так вы бачите куда я путь держу видите, что я наметила Симон Генриетта вот это я сюда ишла она прям так сделана. Прям вообще не похожа на все остальные. Хьюго. Макс Кауфман. Прям тут много так этих Кауфманов. Здесь прям башты как интересно. Смотрите, как он сохранился. 1893 год. Людвиг Хершел да Так, и да, сегодня вы со мной погуляли Вечности, так сказать Любите друг друга, цените друг друга Вот что мне меня сейчас приходит в голову Нема смысла Делить ваше, наше, мое, твое Все вот это материальное Это такая пыль Хейрич Грайц Фердинанд Сохт, Сохн, Мэри, Жановер, Джордж, Жановер, 79 1879 угу. Давненько. Мне очень нравится та эпоха. До военная, знаете, 1800. -ти. Там, когда вот эти одевали платья, такие пачками. Видок. Вот это вот моя история. Мне очень нравится та эпоха. Таких царей королей и Раньше тоже думала Что я, короче, мне всегда вот снилось до того, как началась война и Пришлось приехать во Вроцлав Мне постоянно Прям вот навязчиво два года мне снились Вот это вот все, что я сейчас здесь наблюдаю Поняли? Я постоянно Это видела Вот эти храмы Сегодня, кстати, со Златой гуляла Вам тоже поставлю очень такая красивая картинка Мне постоянно это снилось и Лепнина, Вензеля старинные кладбища, короче, я что-то по них шарю, хожу туда-сюда, я не могла понять и связать с типа, ну, не могла совместить, почему так у нас в Минске, что почти ничего нет, думаю, наверное, какие-то экскурсии буду ездить. А потом так сложилась судьба, что пришлось переехать во Вроцлав. И так еще тоже, что мама сюда переехала, она изначально не была в этом городе, это так тоже получилось, что пришлось поменять место обитания. И я прям в восторге от этого города. Мне в очень нравится. Мне я прям балдею. и видела, что должна приехать сюда погостевать. Мне очень нравится этот город. Я бы с удовольствием бы здесь жила. Правда, если бы была бы здесь недвижимость, потому что снимать ее дорого, так как мегаполис считается, да. Я бы с удовольствием здесь бы жила, правда. Фамилия Луисхар, Хар. Луис Луис Фамилия это значит Наверное я так себе предполагаю Что это великие люди Тут у них как семейный склеп Что тут не один А забронировали места Для некоторых Подсела на тик-так угу. Маленькая конфетка Освежает отдых Минимум калорий да, много разговариваешь, горло хрипит. Поэтому, видите, мои сны оказались в каком-то плане вещами. Что я оказалась. Он, вот смотрите, какой-то даже семейный гарп. Видите, насколько они большие по сравнению со мной? Вот тут, что я вам показывала. Видите, какой он? Саюличка экскурсовод Ничего не знаю. Зато прус не рассказала Why Эмили А видите они все у них Я что то думала что тут можно будет Вовнутрь зайти А тут не Фамилия Вольф Кёхан Вольф Кёхан Уже звучит понимаешь. Бабочка прилетела Летела, так прям летела и прилетела сама сюда. Может, это чья-то душа. Я верю в то, что душа бессмертна. Что мы тут просто чему-то а потом... Хоп! И все по новой. Видите, новый вот тату. Произведение искусства. Это, наверное, самая большая двухсторонняя фамильная погребельница это семья Риппен Филипп Риппен Господи Боже ну не прочитаю все равно царство небесное кто говорит но она прям самая Натали колькер Это над гробок сохранился, тут уже нет. А тут сразу, видите, стройка нового дома буквально за забором. Про что это Вообще, по, по, правилам, насколько я знаю, в кладбище может сберегаться на каком нибудь клаптику земли десь 100 лет. Там минимум 100 лет, и дальше вы можете делать перезахоронение. То есть по истечению 100 лет, как правило, на могилу уже никто не приходит. Уже нет семейства, которое будет приходить скорбить за человеком усопшим. Поэтому все кости сгребают в одну кучу малую, куда-то их распределяют. А потом на этих местах строятся большие дома, и люди даже никогда не подозревали, не знают и не будут знать, что здесь находились чьи-то останки усопших людей. А здесь посмотрите, какая интересная развалилась. Ощеинский. Вот это я прочитала. Ощеинский. Ощи. Ощинский Ощеинский. Что? Чтобы не думала, что я не знаю буквы. Так, девули, Сегодня вы со мной погуляли по местам не столь отдаленным. Цените друг друга. Любите друг друга. И подумайте о вечном, постарайтесь провести свою жизнь так чтобы к вам приходили, чтобы потом к вам приходили, приносили цветы и помнили вас, и помнили с хорошей стороны, и помнили за хорошие дела, за хорошие поступки. Я вас всех люблю, целую.